град. Град называется хана помидором. Не успел закрыть. Вот это мой хлев. К сожалению, пришлось перенести всех куриц, бройлеров сюда, потому что второй день подряд гроза, сильный ветер, ливень. И из 20 я потерял 3. Простыли и заболели. Пришлось забить. Ну, здесь они на подстилке запилок чувствуют себя хорошо. Наелись. Вот скоро будут спать.